Привет, друзья! 100 лет ничего не выкладывал. Ну как, 100 лет, не 100 лет, но месячишку-то точно. Дело в том, что работы масса, материалу много. Снимать удается не все. Приходится уделять время основной работе. Ну, поскольку друзей у меня стало уже человек 50, все-таки хотелось бы узнать, что больше интересует, что снимать, что показывать. Раньше как-то не выпрашивал я ни лайки, ни комментарии, но вот сейчас почему-то заинтересовало меня это. Итак, показываем. Движочек 3С. Обращаем внимание на шахты выхлопных клапанов. На каналы выхлопа. В верхнем ряду они находятся. Вот, пожалуйста. Попался такой случай. Такого я в жизни не видел. Мы видим полностью забитое шлаком, закоксованная шахта выхлопного клапана. Такого я действительно за свой не малолетний стаж не видел ни разу. Теперь загадочка. Что же необыкновенного мы можем увидеть в этой картинке? Итак, шахта выхлопных клапанов, опять же. Обращаем внимание на соседний клапан. Правый и левый. Правильно, левый клапан оторвало тарелку. Теперь двигатель Subaru EL елка, что называется, стучащая елка, попала в наши руки. Разбираем. Ну, что мы знаем о двигателях Subaru? Соответственно, 4-й цилиндр, стук и так далее. Тра-ля-ля, тополя. Ну, вот здесь такой вот случай. Обнаружили стружку в поддоне. После снятия двигателя, ну, думали, как обычно, как на всех ежах и елках, стучит 4-й цилиндр, а нет, пожалуйста, размолотила вкладыш на 1-м цилиндре, раздавила, весь фрикционный слой улетел в поддон. Вы представляете, что такое добраться до шатунного вкладыша на Subaru? Правильно, это расчленить весь двигатель полностью. Это вам не обычная рядная 6-ка, 4-ка, 8-ка, даже не V-образник, где-то снял поддон, и вот они, шатунные вкладыши. Надо полностью разобрать весь двигатель. Теперь контрактный МЗ. Клиент приобрел МЗ, надо устанавливать. При прокручивании слышим стуки. Снимаем поддон, проверяем, что же стучит в этом моторчике при прокручивании от руки. Ну вот, пожалуйста. На первой шатунной шейке нету вкладыша вообще. Скорее всего, стучок такой конкретный. Но стук был еще. Вот мы его нашли. На 6-й шатунной шейке то же самое. Вот он, наш стук. Покупайте контрактные двигателя. Теперь, ну, очень известный двигатель Nissan Diesel ZD30. Срезала
штифт шестерни распредвала зубчатой, привод цепи на распредвал. И вот произошла такая неприятность. Лопнул распредвал. Вот мы видим щель. Распредвалу. Как вы знаете, на ZD-30 распредвалы не бывают впускными или выпускными. Если их два, они смешаны. И вот так вот улетел кусочек бугеля распредвала. Просто раскололо его. И вот он. А теперь немножко юмора. Мышь-электрик в моторном отсеке. К нам забежал по случаю вот такой вот гость. Залез в розетку. Результат: без соответствующего образования не надо лезть